Всем здравствуйте, друзья! Сегодня будем ремонтировать рулевую рейку на автомобиле Kia Ceed. Рейка здесь механическая. Все, начинаем снимать. Поднимаем машину на стойке, если вы это делаете на яме. Если на подъемнике, то намного легче. Снимаем колеса, защиту и погнали дальше. Откручиваем рулевые наконечники. Вот гаечка с этой стороны, защита, 4 болта. Вот эту резинку можно сразу снять, резинку глушитель, потому что подрамник будем опускать вниз. Открутили гайку, слегка приоткрутили. Вот, чтобы снять наконечник с рулевого кулака, с поворотного кулака, вот, нужно ударить резким ударом, молотком или кувалдочкой в крепление с торца, и он выйдет. Итак, с салона откручиваем вот этот болтик рулевого вала. Не забудьте зафиксировать руль в замке. Далее откручиваем болт подушки двигателя и 4 болта. Вот подушки. Далее откручиваем крепление подрамника, болт. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Опустили вниз, опустили подрамник. Теперь откручиваем 4 болта крепления рулевой рейки. И вуаля, она ваша. Вот мы добыли рейку. Так, начинаем откручивать пыльники и рулевые тяги. Снимаем пыльник. И что мы видим? Что мы видим? Вода. Это следствие порванного пыльника. Вот посмотрите внимательно. Дырочка. Попадание воды разбивает втулку. Вал будем шлифовать. Позже выложу. Здесь более-менее все. Откручиваем гайку червяка рулевого вала и поджимную шайбу. Вот она, втулочку мы добыли. Будем вытачивать новую. Вот он, вал ржавый. Все, отправляем на шлифовку. Вот что у нас получилось после шлифовки вала. Идеальная поверхность. Все, готовим втулочку. Вот такая вот втулочка будет. Это очень-очень хороший материал, практически неубиваемый. Раньше из него делали поршневые кольца на компрессора высокого давления. То есть ходили на сухую и очень долго. Срок службы практически не изнашивается. По материалу пишите в личку. Ну ладно, эти прошли. Давай назад. Вот мы засунули вал, сделали втулку. Не забудьте просверлить вот здесь маленькую дырочку насквозь в рейку. Это она служит для перехода воздуха, потому что втулка у нас полнотелая. Вот, не то, что было раньше. То есть раньше он переходил вот по этим прорезям воздух. Теперь будет переходить через вот эту вот дырочку. Это чтобы не порвался пыльник.